А ты знал, что двери бывают не только двухметровые? Нестандартная дверь 1900. Кстати, мой рост 1,81 м. Дверь высотой 2,100 м. Но и для петербуржцев, в которых высокие потолки 3 метра и более, у нас представлены двери 2,300. И это не предел, мы делаем до 3 метров. Хочешь так же? Ты уже знаешь, что делать. Подписывайся.